no? Volantino! Возьмите листовку. Что значит не надо? Взял листовку. Возьмите листовку. Все. И друзьям возьмите. Бери листовку. Нет, спасибо. Я сказал, листовку взял. Пошел. Листовочку возьмите. Pina? Come no? Prendi la caramella, la caramella fino a qua. Caramella? No, grazie. E la pizza? No, grazie. Pizza? Grazie. Pizza? Non l'avete mai detto. Prego. No. Come? No. Che sei malo? Volantino. Volantino.